Давайте обсудим ценность дизайн-проекта. Многие думают, что дизайн-проект – это просто красивые картинки, но это не так. Ценность дизайн-проекта гораздо глубже и шире. Рассмотрим основные плюсы. Первое. Экономия затрат и времени за счет тщательного планирования. Второе. Повышение функциональности помещения, что делает вашу жизнь более удобной и комфортной. Третье. Минимизация стресса. Все решения уже приняты. Осталось только воплотить их в жизнь. Помните, что дизайн-проект – это не просто картинка, это очень полезный инструмент. Обращайтесь в Енот Студио, и ваш ремонт пройдет гладко и с отличным результатом.